Сюда! Все, не могу больше. Ухота. Ну иди. Смена состава. Вот так. Не. Сюда. Ну, пошли. Соломатин. Товарищ генерал! Что? На связь! Иду. Свиридов. Это я, Алеша. Что? Слушай внимательно. Что случилось? Мне только что сообщили о смерти Ольги. Ольга. Вчера она почувствовала боль в правом боку. Поставили грелку. Днем все было в порядке. А вечером, когда она пошла за дочкой, боль обострилась. Вызвали скорую. Гнойный перитонит. Общее заражение крови. Ничего нельзя было сделать. Ты меня слышишь? Слышишь? Алеша. Алексей Евгеньевич. Слышишь? Алеш. Спасибо. Оленька. Паша, милый, ты что все один да один? Шел бы к людям, поплакал бы. Верочке спать пора. Вы уложитесь? Уложу. Иди, доченька. Моя. Иди, Верочка, иди, моя хорошая. Иди. Доченька моя дорогая. Сколько дворов в деревне? 26 на этой стороне, а живут меньше половины. Что так? Центральная усадьба на той стороне. И к работе поближе, да и удобство, как в столице. Ясно. Вы меня простите, Алексей Евгеньевич, почему Ольгу в Москве не похоронили? Софья Петровна настояла. Отец здесь лежит. Собирай, Слава, поехали. Ну что, Паша, поехали?
завтра. Тогда я тоже останусь. Нет, езжай. Езжай, Слава, все будет в порядке. Иди. Зря я уехал. Нельзя было оставлять его одного. Да нет, правильно. Он должен побыть сам с собой. Бред какой-то. И помочь ничем нельзя. Теперь он, конечно, не полетит. Не знаю. А я знаю, не полетит. Третий раз. Ну что, тебе домой? Да домой не хочется. Старики начнут расспросы, что да как. К Саше, что ли? Как у тебя там? Никак, я там 2 месяца не был. Нашел чем хвалиться. Счастливо. Будь здоров. Ну, что стоишь, проходи. Извини, у меня здесь ремонт. Проходи, проходи. Ты меня подожди немножко, ладно?
По какому поводу гуляем? Кандидатскую у приятеля обмываем. А, за что пьем? За тебя. А как же приятель, Какой приятель? который кандидатскую защитил? Потом за него. Немного, Слав? Так надо, Саша. Но и темпик у тебя. А почему ты не спрашиваешь, где я был все это время? Почему не приходил? Наверное, не мог. А потом я привыкла тебя ждать. А если бы я ушел и не пришел? Значит, такая судьба. Ничего уж здесь не поделаешь. Можно я у тебя останусь? А ты меня правда любишь? Что? Ты меня очень любишь. Тебе сколько? 22. Уже 23. Когда тебе будет столько же, сколько мне будет 60. Почему люди с возрастом все усложняют? А? Все так просто. Да? Который час? И моих 12. Часов 6-7.
Я сейчас тебе часы подарю. Нравится? Дедушкины. Здравствуй, Алексей Евгеньевич. Привет. Что с Кузнецовым? Жара. Ну да, жарко. Прошла всего неделя, как Кузнецов перенес сильнейший стресс. Никто не знает, какие последствия будут там. А третий раз снимать с полета, это что, не стресс? Лично я не дам добро на его старт. И об этом сегодня скажу на государственной комиссии. А Мухин? Мухин? Впрочем, Мухин у меня возражений нет. Я буду настаивать на его кандидатуре. Романов и Мухин. Старт послезавтра. Ну что ты переживаешь? Кузнецов твой отличный специалист, полетит в следующий раз. Когда? Насколько я знаю, через год. Через год? Через год ты первый зарубишь Кузнецова. Не понял. Да чего ж тут не понять? Через год Кузнецову стукнет 46 лет. Видишь ли, я не медик, но мы с тобой знаем. Это не предел. А молодые, знаешь, сколько их в отряде? Ничего, подождут. Да нет, молодые ждать не любят. Ну вот что, Алексей Евгеньевич. Я уже принял решение. Кузнецов уходит из отряда. Вот его рапорт. Ты понимаешь, что это значит? Любопытно. Ну что ж, жаль. Но знаешь, свято место пусто не бывает. Да ты что? Это же мои ребята. Ну ладно, хватит сентиментальничать. У нас с тобой не частная лавочка. А Кузнецову я сам скажу, чтоб Ваньку не валял. Никто против него ничего не имеет. Профессия у него такая. И он должен понимать. Гришин слушает. Что с Кузнецовым? Спрашивал насчет московского рейса, товарищ генерал. Ты сказал, что мест нет. Так точно. А он? Взял билет на поезд. Вот черт. Спасибо. Привет. Я так и думал, что ты меня достанешь. Вот чудик, а как же обратно? На верблюде. Верхом. Я всегда говорил, что ты человек будущего. Вот ты где. А ну-ка ты билет давай. Паша, дай ему билет. Да не их, а твой билет. Ничего, вы не волнуйтесь, я без билета доеду. А ну-ка ты давай выйдем. Без рук только.
Через 5 минут. Силой, что ли? Спокойно. Прошу, он выйдет. Спокойно, я сказал. Пожалуйста. Ну, я уйду. Он через некоторое время Я уйду. выйдет. Но потом тебе Да, будет да, хуже. да, непременно, непременно. Хулиган. Что ты делаешь вид, что все в порядке? Все, готов? Сломался? Ну и что ты собираешься делать? Жрать водку? И рассказывать в магазине, какой ты молодец. Ну, конечно. Полковник морской авиации. Почти космонавт. Ну, что ты молчишь? Мне нечего тебе сказать. А потом, ты все знаешь лучше меня. Ты специально пришел, чтобы сделать мне больно? Я пришел за тем, чтобы ты на первом же полустанке сошел со мной. Ты думаешь, я слабый человек? Одинокий слабый человек. Умерла жена. Работа не состоялась. Нет славы. Все не так. Не так все. Через год ты не сможешь смотреть мне в глаза. Тебе будет стыдно. Ты будешь неудачник. Ты не все сделал, что мог. И никогда не простишь себя. Знаешь, мне всегда везло на людей. Если бы ты не пришел, было бы очень плохо, понимаешь? Плохо, а теперь все в порядке. Я спокоен. А то, что не полетел, может, правильно. Дублер-ветеран. Смешно, правда? А сидеть подшивать бумажки я не могу. Вернусь в часть. Я же летчик. Черт возьми. Вот этот нарушает без билета по вагонам. Отказывается выходить. Пройдемте. Сейчас будет станция. Так точно. Ты себе врешь. Врешь. Работай, Слава, за двоих. И прости, если сможешь. Пройдемте. Ну, что будем делать, сержант? Куда пойдем? Ну, сколько можно смотреть? Извините, накладочка вышла. Да ничего, забыли. Как отсюда добраться? Обратно? Ну да. Сейчас что-нибудь организую. Алло? 229-5012? Этот номер. Говорите. Кто это? Это я. Кто? Как то, Слава? Это ты? Где ты? Я далеко. Да не в этом дело. Слушай. Что-нибудь случилось, Слава? Нет, ничего не случилось. У
У тебя есть хороший портной? Есть. А что? Как что? Я тебе делаю предложение. Ты хочешь быть моей женой? Шей платье. Ты что, серьезно? Совершенно ты все смеешься. Мне очень хорошо. Когда ты будешь? Где ты? Я не могу тебе сказать. Я тебе позвоню. Ну, хоть примерно скажи. Ничего не могу сказать. Буду звонить. Все, Санечка. Ну, пока. Время. Я жду тебя. Пока. Я тебя очень жду. Товарищ генерал-майор, командир отряда майор Кузнецов, по вашему приказанию... 24 часа сдать дела отряда. А почему? Ладно. Это полковник Свиридов из Центра подготовки космонавтов. Майор Кузнецов. Вы подавали рапорт. 1,5 года назад. Извините, в отряде космонавтов есть еще моряки? Да нет, вы пока единственный. А в чем дело? Я бы не хотел менять морскую форму. Ну, не я это решаю. Ничего, я думаю, флот нас поддержит. Знакомьтесь, ваш будущий коллега, инженер Мухин. Майор Кузнецов. Раз, и два, и три. Уже? Ух! А плавать ты не умеешь. Ничего страшного. Главное, подъем. 5,
Полет нормальный. 20. Тангаж, рыскание, вращение в норме. 30. Полет нормальный. Стабилизация устойчивая. Полет нормальный. Легкое покачивание. Еле-еле. Полет устойчивый. Пошли перегрузки. 60. Все в норме. Полет нормальный. Сообщение ТАСС. В соответствии с программой исследования космического пространства, сегодня в 12 часов 10 минут московского времени в Советском Союзе космического корабля... Извините, Бога ради, я думал, что вы Ничего. задремали. Экипажем в составе командира корабля подполковника Романова Валерия Ивановича и бортинженера Очередной выпуск курсов Вячеслава Павловича. Героев Советского Союза. Программа полета предусматривает... Да, у них всегда все в порядке. С орбитальной станцией Стартовали, состыковались, выполнили объем работ и благополучно приземлились в заданном районе. А если не приземлились? Да, конечно. Я понимаю. Такое случалось. Но не в этом дело. Не в этом. Просто начисто потерян эквивалент. Значит, ученые, которые все это придумали, они не герои, а исполнители. Грубо говоря, подопытный материал. Герой. Кошки, собачки, потом люди. Простите, вы кто по профессии? Я не вижу взаимосвязи. Я ученый, кандидат наук, медик. Недавно был во Флоренции. Может, слышали? Международный симпозиум офтальмологов. Нет, не слышал. Глаза людям лечим, чтобы прозрели, наконец.
Как вы говорите, подопытный материал. Ну, конечно. Конечно. Я по себе знаю, сколько мук и мытарств приходится испытать ученому, прежде чем удастся поставить какой-нибудь, ну, самый незначительный эксперимент. И так всю жизнь. А здесь звезда на грудь, и все в порядке на всю оставшуюся. Душно что-то. Экипаж к переходу на борт-станции готов. Переход разрешаю. Принял. Разрешали. 53, 17, 45, 07, 18, 15, 11, 19, 51, 41, 21, 26, 34, 22, 48, 10. С какого витка ты дал? 0006, 18, 01, 41, 04, 03, 15, 57, 04, 46, 58, 06, 19, 55, 07, 50, 01, 09, 08, 26, 10, 42, 15, 12, 17, 00, 13, 51, 51, 15, 27, 53, 17, 05, 07, 18, 15. Ну, как вам известно, станция находилась в автономном полете длительное время. Экипаж произвел расконсервацию оборудования. Сейчас он занимается заменой экспериментальных блоков питания, ресурс которых на исходе. А вот скажите, пожалуйста, вот конкретно, что они сейчас делают, интересно узнать? Конкретно? Да. Ну вот по данным телеметрии барахлит один из блоков цепи силовой стыковочного узла. Понятно. Ну что ж, не буду вас больше задерживать. Спасибо вам большое. Я вас и так оторвал от дела. Работайте. Ничего. Рад был с вами Заходите, познакомиться. да. Спасибо. Докажите. Докажите, что есть более подготовленный экипаж, чем Кузнецов и Павлов. Ну, я слушаю вас. Да мы все прекрасно знаем, что Кузнецов перенес сильнейший стресс. Да он в форме. Вам это известно лучше, чем мне. Разрешите? Да. Последние данные. Да, так. Экипаж занял места в спускаемом аппарате. Хорошо. Это не все. Мухин хотел вернуться за бортовым журналом. Так. Но все попытки открыть переходной люк не удались. Вы хотите сказать, что эвакуировать Романова через станцию нельзя? Это вывод группы анализа. Они в ловушке. Благодарю вас. Какие будут рекомендации? Алексей Николаевич. Виктор Иванович. Значит так. Будем работать через открытый космос. Алексей Евгеньевич. Свиридов. Полковника Кузнецова на техническую позицию.
Это еще что такое? Что? Вертолет? Интересно. 01. Здравия желаю, капитан Калныш. Вы полковник Кузнецов? Так точно. А в чем дело? Меня просили немедленно снять вас с поезда и доставить на ближайший аэродром. Снять с поезда? Что-нибудь случилось? Нет, все в порядке. Счастливого пути. Какие-то тайны? Орлан-2. Орлан-2, я Кречет-1. Ты слышишь меня? Слышу, Паша. Как Орлан-1? Плохо. Без сознания. Пусть потерпит немного. Готовь его к прогулке.
Здравия желаю. Полковник Кузнецов, морская авиация. Ну что, готовы? Готовы. Открывай. Понял. Открываю. Здорово. Привет. Прими блок. А как, Паша? Перешел штатно, без ЧП. Работаем, как учили. Потихонечку, не торопясь. Спокойней, Слава, спокойней. Принял. Возьми левее. Понял? Хорошо. Так. Стоп, зацепил. Вот так. Пошли. Пошел. Нормально. Слава, пойдешь сзади. Понял. Работай на подстраховке. В темпе, ребята. Выходите из графика. Мы уходим, Слава. Понял? Слава, мы уходим. Понял, понял. Держи, Слава. Слава. Крепи.
Посадка в 0010-42. Район приземления к работе готов. Облачность 2 балла. Ветер 3 в секунду. Температура плюс 20. Мягкой посадки. Заря-1. Я поиск 3. Наблюдаю устойчивый спуск корабля. Принял, я Заря-1. Есть приземление. Есть отстрел стренги. Иду к ним. Я поиск 3. Принял, я Заря-1. Паш, дай новый блок. Принимай. Отверточку поищи. Проверь ПР-52. Вроде в порядке. Можешь включать. Порядок. Привет. Где руководитель? Наверху. Радиотелескопы зафиксировали мощный метеорный ливень. Вначале предполагалось, что он минует Землю. В общем, станция и корабль могут попасть в этот поток. Нужно разводить станцию и корабль. Срочно.
Пора вставать. Нештатная ситуация. Идет метеорный поток. Вам надо срочно эвакуироваться. Готовьтесь к расстыковке. К отходу готов. Отход разрешаю. Есть отвод. Возмущений нет. Тангаж, рысканье в норме. Наблюдаю отход. Удаление 20, 25, 30, 35, 40. Вспышка за бортом. Какая вспышка? Облако из ярких точек. Слышали какой-то удар по обшивке корабля? Какой удар? Довольно сильный в районе агрегатного отсека. Немедленно закрыть скафандры. Корабль заваливается на бок. Не включаются двигатели ориентации. Мы начинаем вращаться. Давление воздуха в кабине корабля равно 1 атмосфере, как на Земле. А воздух выходит через поврежденную обшивку со скоростью близкой к звуковой. 330 метров в секунду. Эта струя и закручивает корабль. Когда же он перестанет раскручиваться? Через 12 часов, когда из кабины выйдет весь воздух. Почему нельзя остановить корабль? Метеорные частицы вывели из строя и систему запуска двигателей. Чем дышит Кузнецов и Мухин? Аварийным запасом. Сколько его там? На 12 часов. Как спасти экипаж? Решения по этому вопросу пока нет. Жду. Нужно поднимать еще один корабль. А кто полетит? Может, я. Что ты? Я испытывал эти корабли. Могу провести их в игольное ушко. Кроме того, я тренировался с ребятами. Я в форме. Спроси Виктора Николаевича. По моему департаменту возражений нет. Генерал-майор Свиридов к полету готов. Все системы в норме. Прошу добро на ручную стыковку сходу. Стыковку разрешаю. Принял, разрешили. Дальность 20. Скорость сближения 2 метра в секунду. 10. Дальность 5. Скорость 0,8. 0,6. Дальность 2. Скорость 0,4. Они резко уходят вправо. Я не могу их поймать. Никак. Ты сможешь повторить подход? Смогу. Так, что ж теперь делать?
Свиридов все топливо израсходовал на эту акробатику. Остался один подход. Уйди. Что? Ну что ты все тоску нагоняешь? Что от этого толку? Лучше посоветуй что-нибудь. Ну что еще? У тебя топлива осталось только на возвращение. Знаю, знаю. Внизу готовит грузовик, он меня заправит. Пока придет твой грузовик, знаешь, что с нами будет? Да не каркай, чего ты все время каркаешь? Первый раз в жизни жалею, что не верю в Бога. Может, он помог бы. Может быть. Ну все, иди домой. Ну вы там! Вы что? Ни хрена не можете сделать, что ли? Делайте что-нибудь! Слышите? Делайте! Слава! Глупая смерть. Глупая, говоришь. Нет, Слава. В каждой смерти есть свой закон. Просто мы не всегда можем в этом разобраться. Даже в Олиной смерти есть своя логика. А то, что мы с тобой сейчас здесь, именно мы, а не кто-нибудь из наших товарищей, это правильно. Мы выполняем свой долг.
свой. Ты умница, Паша. Возьми запасной движок коррекции. Он слева, в третьем контейнере. Резьба должна подойти. Когда начнешь работать, закрепись как следует, а то снесет. А теперь я могу работать. Слава, дай воздушный шланг. Быстрее. Быстрее. Сейчас, Паша. Черт возьми!
субботу день ненасытный, нельзя в поле, нельзя в поле работать. Да, нельзя в поле работать, нельзя в полюшке работать. Ни боронить, эх, ни боронить, ни пахать. Эх, да, эх, ни боронить, ни пахать. Прощайте, девки, прощайте, бабы. Уезжаю, эх, уезжаю я от вас. Эх, да, эх, уезжаю я от вас. Уезжаю, уезжаю на тот дальний, эх, на тот дальний, на Кавказ. Эх, да, эх, на тот дальний, на Кавказ. Во субботу день ненасытный, нельзя в поле, нельзя в поле работать. Да, нельзя в поле работать, нельзя в полюшке работать. Ни боронить, эх, ни боронить, ни пахать. Эх, да, эх, ни боронить, ни пахать. Прощайте, девки, прощайте, бабы. Уезжаю, эх, уезжаю я от вас. Эх, да, эх, уезжаю я от вас.